Фух, наконец-то приезжаю с того города. Я не знаю, как я машину смог потерять. Надо парковать нормально. Сейчас. Да. Надо было хорошо парковать. Ну, поехали. Что у меня дверь открыта? Откроем. Ну, у меня гараж появился, так что могу и... нормально. Ладно, все, пошли. О, привет, Чикен. Привет. А куда делся Артемчик? А, он уволился. Теперь я монтирую. А, понятно. Ну, Чикен, что? Я буду сейчас делать переустановку. Хорошо. Сейчас все будет. Сейчас я все сделаю. Ну все, я встану. Пойду. Чик. Фух, наконец-то. Ну, что с первым начнем? Сначала компьютер в уголок. Теперь я хочу вот переместить вот это вот сюда вот. Вот сюда вот компьютер. И вот тут вот я теперь буду делать видео. Чикен потом удивится, как все будет выглядеть в конце. Комната-то очень маленькая, хотя денег у меня много. Ну да. Берем. Переставляем вот. О, что? Что с компьютером? Теперь он стал мини-компьютером. Ладно, все ставим. Все. Кровать или диван там можно ставить? Ладно. Кровать. Так. Как-то уже непривычно видеть такую комнату. И тут еще осталось местечко даже. А как? Что сюда можно переместить? Ладно. Пойду в магазин что-нибудь возьму. Ладно. Пойду я в магазин. Ага, пришел. Какой-то странный магазин. Ладно, зайдем. Вот, здравствуйте. Добро пожаловать в Икею. Что хотите купить? Ну, давай-ка посмотрю. Ну, я возьму... Ну, сейчас. Кровать. Можете вы поменять ее? Да, через 5 минуточек. Все, мы поменяли кровать. О, спасибо. Сколько она стоит? $500. Ну ладно, сейчас дам вам $500. Все, есть доллары. $500. О, спасибо. Забирайте, наслаждайтесь кроватью. Спасибо за покупки. Пока. Ладно, пытаемся перенести ее, эту кровать. Она просто как пол этого магазина. Пытаемся. Ой. Почти. Ой, проталкиваем. Да. Как поставить это кровать? Ладно, все.
Теперь задача надо будет туда вот как-то протащить. Чикен, поберегись. Хорошо, поберегусь. Пойду. А что с кроватью? Так. Чикен. Что? Заноси. Нет, ты заноси. Ладно. Оп. Занес. Переворачиваем. Чикен, я тебе кровать, кстати, купил. О, спасибо. О, спасибо. Правда, я сделал ее очень маленькой. Ну, ты ж маленький. Ну да, я маленький, 1,40 м. Ничего себе маленький. Очень маленький, да. Ну, давай-ка посмотрим, насколько ты маленький. Чё с тобой? Да что с Чикеном? Чикен, вылази оттуда. Коробкой в тебя, что ли, кинуть? Не кидается. Да что ж за день ты такой? Да помогите. Что? Я не понимаю. Что с ним? Как его взять? Как взять его? Берись. Ладно, Чикен, ты бракованный. Я другого Чикена возьму. Ты бракованный. Чикен. Ты... Ладно, все. Ты больше не Чикен. Нет, меня заперли. Нет. Чикена заперли. Да молчи. Ты в тюрьме. Понятно? Ты в тюрьме. Все, ты в тюрьме. Муха-ха-ха-ха. Муха-ха-ха-ха. Ладно, все, пойдем. Обустроили комнату. Вот магазин тот самый. Чикен, ты мне не нужен. Ладно, зайдем. Комнатка хорошая. Может мне пойти купить тот магазин? Пойду. Пойдем. Пойдем. Купим этот магазин. Мне, оказывается, тот человек переслал 7000. А машину за 10 000. Ура! А то у меня было 80 000. Ладно. Пойдем. Здравствуйте. Что вы хотите купить? Я хочу купить магазин. Да? Он стоит только $5000. Ага, получается, сколько у меня останется? 60 тысяч долларов. Ладно, все, покупаем. Ой, спасибо. Забирайте магазин, наслаждайтесь. Ну все, ребята, это видео подходит к концу. С вами был Никплей 012344. И всем пока!